Трехкомнатная квартира, 86 квадратных метров, в жилом комплексе Тихая Гавань, расположенная на 6-м этаже 8-этажного дома. Вход в квартиру. Это прихожая, комната первая. Расстояние до следующего дома примерно 40 метров. Установлены окна немецкой фирмы Шико с лазерной запайкой. Стены оштукатурены белой гипсовой штукатуркой. Выведены под маяки, то есть можно на один раз пошпаклевать и клеить обои. Санузел 5 квадратных метров. Еще одна комната. Здесь маленький выступ под французский балкончик, окна в пол, вид на город, и если можно будет туда выйти, вид на море. Это другая комната и кухня-гостиная с прямым видом на море, с закрытой лоджией. Вид здесь останется, не перекроется. Шикарный вид на город, море и всю Геленджикскую бухту. Сейчас у нас идет отделка фасадов, поэтому стоят леса. Это лоджия. Выход на лоджию получается из кухни и из комнаты. Можно сделать зонирование комнаты, так как проем большой, поставить стену от монолитного столба и разделить зону кухни на зону гостиной. Кухня тогда выйдет 15,5 квадратных метров. Можно оставить кухню-гостиную и 2 отдельные изолированные спальни.